топка заложена так называемым верхним розжигом, внизу крупные дрова, потом средние, потом мелкие. Пламя зажигается сверху, тонкая лучина. Как только начинается горение, через 1-2 минуты можно будет закрывать дверку, и дальше все должно гореть в закрытом состоянии. Проверяем. Здесь сверху дым не идет. И закрываем дверку. Прошло минут 20, продолжается спокойное горение. Потихонечку нижние поленья уже занялись огнем. Так, нижние поленья уже неплохо горят. Скоро будем добавлять дрова. Итак, выполнили первое добавление дров. Сухие дрова занимаются быстро. Через 3 минуты уже закладка дров полностью воспламенилась. Горение в полном объеме. Смотрим возможность выхода дыма сверху. Нету по всему периметру. Сзади тоже нет. Сзади тоже нету, задвижка без почернений. Прошло еще какое-то время. Горение продолжается в том же режиме. Видно, как по задней стенке верхний дожик функционирует. Выдувается через перфорацию. Воздух смешивается, и пламя с середины более яркое. Ну что, пойдем. Сейчас, пойдем. Пойдем. Пока остальные не горит, пошли. Пошли. Пламенное горение завершается. Осталось горение твердых компонентов практически. Все внутри очистилось. Что касается стенок, это говорит о том, что достигнута рабочая температура высокая, для которой идет хорошее сгорание топлива. Итак, закладка практически прогорела, углей осталось небольшое количество. Если бы мы хотели добавлять еще дополнительно дров, это можно было бы делать в этот момент. Делается это так. Сперва приоткрывается слегка, изменяется внутри динамика газов, а потом поднимается плавно наверх до самого конца и осуществляют подкидывание дров, если бы мы хотели это сделать. Посмотрим, насколько у нас в таком состоянии может наполниться или не наполниться комната дымом. Пока никакого выхода дыма не видно. Смотрим. Смотрим сверху. Ну да, потому что все... Никакой не летит. Практически все прогорело. Практически все прогорело. И идет в канал дымохода. Поэтому, в принципе, ни запах какой-то сильный не появляется, ни проблем не видно. То есть вот в такой момент докидывать дрова получается достаточно безболезненно. Вот мы сейчас это и видим. Смотрим еще раз сбоку, что дым нигде никакой не выходит. Ну, даже видно, как жар идет сверху. Жар идет, да. Вот в такой момент добавлять дрова безопасно, не вредно и без запаха. Считаем, что тестирование топки произведено удачно.